Дорогие гости, сегодня мы собрались в этой кафе, чтобы спраздновать серебряную свадьбу с моей драгоценной супругой Ларисой Геннадьевной. Вот, 25 лет мы с ней прожили счастье и радости, душа в душу. Она подарила мне троёх прекрасных детей. Вот Костенька нас снимает на камеру. Вот, будем смотреть потом, да. Костя, только ты нормально смей, а не как в прошлый раз. Когда у тебя камера в холодец упала, мы потом сели смотреть, и там одни эти мясо до кости в 6 часов. И тебе, моя дорогая Ларисочка, я сегодня хочу совершить сюрприз. Я хочу посвятить песню самостоятельного сочинения «Баллада о любви». Ласточка моя ненаглядная, как тебя я, Лариса, люблю. Стой, чтобы попадать. Валера, так давай подержу я тебя. Давай, кстати, золотая женщина, ты посмотри. Вот. Не зря женился я на ней, вот сразу на помощь подбегла к мужу своему. Держи, моя красавица, солнышко мое. Ласточка моя ненаглядная. Выше держи, дура. Без тебя мне жизнь не вела. Да ниже ты что, тупая, не видишь, где тебя? Всю свою любовь необъятную возложу к твоим я ногам. Да ближе к рту держи, ты что, не видишь, курица слепая? Я тебе песню сочинил, как я тебя люблю, ты жаба криворукая, ты не можешь нормально жестко говорить. Так вот, держи, слушай меня. Пой же эту балду. Балладу, дурак. Сам дурак. Улыбайся, люди смотрят. Как люблю глаза твои синие. Ты что, вообще как... дальтоник, у меня карий. Ты что, вообще баран? Ты 25 лет с бабой живешь. Ты не можешь понять, какого цвета у меня карий. Ты видел? Это для риф синие, любуюсь с тобой богиней. Ой, карий. Это тёртая коза, блин, карий. Как мне на рифму на карий взять, господи. Как мне найти на рифму на карий. На ходу придумай, давай. Как люблю глаза твои карие, как хочу тебя я обнять, как любуюсь я твоей харию. И тебе... Верни синие. Да ты забодал, это синий, это карий. 25 лет с тобой живу, только мозги мне получишь все время. Что уже, пой свою мутатень уже. Сил никаких нет уже держать, не жрам сейчас стою. Карусель любви закружила нас, наши ночи страсти полны. Вот не надо заливать, а? Храпа наши ночи полны. У тебя страсть бывает, как 29 февраля, раз в 4 года. Это поэзия, ты овца тупоголовая. Я тупоголовая, да? А ты умный? Ты, блин, матери сделал полы с подогревом, как врубил. У нее все тапки поплавились. Она по дому вот так ходит. Зато она всегда бодрая, поджарая, это видел. Кстати, а где мама-то у нас сидит? А, вот вы где. Как всегда, в уголочке тихонечко подслушиваете, да? Ага. А что у мамы на столе ничего нет? Принесите маме покушать. Да, я же ей заказывал блюдо специально. Принесите маме ее блюдо. А что ты ей заказал за блюдо? 3 соленых огурца. Принесите маме горячее. Подогрейте ей огурцы. Кушайте, мама. Ой, уже змина, как ты меня любишь. Помнишь, как судьба повенчала нас? Я увез тебя в рай земной. Вот не надо называть Геленджик рай земной. Ты комнату снял, туалет на улице, до моря пешкодралом 4 часа через большой кавказский хребет. В одной комнате 8 человек спали, как карандаши в пенале друг на дружке. Да до сих пор не знают, кого наш Костя. Чё? Я говорю, Костя-то снимает, пой давай нормально. Ты держи-то нормально. Как могу держу, улыбайся, люди смотрят. Ты чё, он дробный?
Сам такой. Вместе мы прошли годы трудные, но рядом были всегда. Верные друзья мои мудрые. Да кто мудрый, а? Вот эта команда дебилов. Мы когда в машине застряли в грязи, они приехали, спасатели Малибу. Чип и Дейл бухие. Зацепили трос, к ручкам двери рванули. Двери оторвались, с дверями уехали нафиг. Мы уже год без дверей ездим. Зато воздух свежий у нас. А сайдингом они матери дом тебе помогали обшивать. Чё? Все зашили сайдингом. И окна, и двери. Мать неделю выйти не могла. Из трубы вылезала. Мама, мы с волосьев-то вы стряхните, вон, сажу-то. Надо вот. Было и трубу заделать. Чё, скотина, давай, уже не могу я. Летом и зимою морозною я тебя, Лариса, люблю. И букет с прекрасными розами я тебе, мой ангел, дарю. Я не люблю розы. Скотина такая! Ты не понимаешь этого! Я сирень люблю! Трудно это запомнить за 25 лет, что мне надо дарить сирень! Я тебе сирень возьму! 8 марта сирени еще нет! Зимой день свадьбы, сирени вообще нет! Иди, где я тебе сирень возьму? Блин, всю ночь сочинял дури, как я ее люблю! Чучундра, все! А что ты мне насочинял, пухла всякая? Оно вранье насочинял! Хочешь правды? Глаза синие, друзья мудрые. А все наоборот, глаза мудрые, а друзья у тебя синие. Хочешь правды, да? Хорошо, сейчас спою правду. Я женат на дуре с парой карих глаз. Наши ночи храпа полны. Ну а потому что не заводит меня этот жиробас, который носит имя жены. Че жиробас-то? Я уже похудела на 300 граммов-то. Я просто надеваю на себя много вещей, потому что дома-то холодно. Ты ж печку-то с друзьями своими мудрыми, ты ж как сложил. Ну, печка на улице, а труба в дом ведет. Я замуж звал, говорил, будешь жить как царица. А я за всю жизнь только один раз икру попробовала. И то лягушачью, когда в пруду купалась. Ну, я тебе куплю ведро икры, хочешь, я тебе все, я тебе печку переложу. Я ж знал, что ты такая слюка, ты размочалишь мне все вот это, вот весь букет. Я тебе второй запасной взял, смотри сейчас. И второй размочалю тебе. На,